нас, ребята, коля слаба. На дрова, на местном поле, не кошена трава. Совхоз, светлый путь, здесь хоть выколи глаз. Непроходимая жижа приветствует вас. Классные ребята ездят на мопедах, а кто помладше, на велосипедах. Брызги грязи в стороны летят. Рядом в сарае корову доят. Мужик с коромыслом пошел воды принести. Вернулся домой, все лапти в грязи. В каждом огороде лает собака. Вечером в клубе пьяная свалка. Хлопцы веслом зарядили по сраке. Дело затем затянулось до драки. Пятеро в канаве, трое в сарае. Молодцы ребята, отлично погуляй. Белозерск, хлопцы сумасшедшие. Чагода, хлопцы сумасшедшие. Кириллов, хлопцы сумасшедшие. Сокол, хлопцы сумасшедшие. Вытеград, хлопцы сумасшедшие. Харовск, хлопцы сумасшедшие. Люксеница, хлопцы сумасшедшие. Бабаева, хлопцы сумасшедшие. Верхобашки, чувствуешь запах навоза. Он только что поспел свежего привоза. Здесь самый главный дядя Тарас. Он как напьется, получает в глаз. Заглядываешь в хлев, кого там только нет. Собаки, синий гуси, натуральный бред. В телеге спит какой-то мужик. Наглистался водки и громко храпит. Доярки рано утром выходят на работу. Моют коровам вымя до седьмого пота. Местные ребята ходят в сапогах. Они плотно пьют и не стоят на ногах. Верховажги и Липенборг, кто из них крут? В Липином бару еще больше пьют. Бухают с утра до вечера целыми днями. Дожрутся самогона, валяются в канаве. Верховажги, хлопцы сумасшедшие. Кадуй, хлопцы сумасшедшие. Тотьма, хлопцы сумасшедшие. Липенборг, хлопцы сумасшедшие. Вышний Волочок, сумасшедшие. Нижний Волочок, сумасшедшие. Чекснат, хлопцы сумасшедшие. Великий Устюг, хлопцы сумасшедшие.